Всем огромнейший привет! Снимаю сегодня новое видео на тему эпопеи ремонта. Расскажу вам такую неприятную, неожиданную, но, слава богу, не смертельную бытовую ситуацию, которая возникла на выходных. И она связана с таким, слава богу, кратковременным потопом в квартире, на этаже. Ну, в общем, сейчас вы все узнаете и даже увидите. В общем, началось все с того, что я дома занималась в субботу бытовыми делами, там, ребенком, стиркой, уборкой, мытьем посуды и всем таким, а Женя с утра пораньше пошел в квартиру, он там занимался тоже какими-то делами. Вечером мы договорились, что когда я закончу свои домашние дела, ближе к вечеру, у меня будут силы подойти туда, то я приду тоже в квартиру. Настроение супер, погода на улице замечательная, все радостно, все хорошо, беру телефон, захожу в Viber-чат по нашему дому, там где новая квартира. И открываю этот Viber-чат. В Viber-чате я вижу размещено от Жени видео, тоже без комментариев, просто выложено видео. Я думаю, что за видео? Нажимаю я на это видео, и на этом видео видно, как хлещет вода в общем коридоре из трубы сверху, таким просто, не просто капает, она не просто льется, она реально хлещет. Вот я сейчас здесь вставлю это видео, и вы увидите, о чем я говорю. В общем, увидела я это видео, у меня такой шок, я даже не звоню, не спрашиваю там, а что, а как, я просто супер быстро одеваюсь, выскакиваю из дому, вот, перезваниваю Жене и задаю ему вопрос, что, мол, надо что-то купить срочно, потому что какие-то тряпки, тазики, я не знаю, ванны, выварные кастрюли, вот, он говорит, я тут уже все решил, ну, в общем, у меня тут все есть, мы сейчас выгребаем воду, немного заняты, ну, в принципе, все нормально, приходи, расскажу и увидишь. Вот, я, значит, очень быстро добегаю буквально до дома. Буквально за пару этажей до нашего этажа я вижу на лестнице, вот по лестнице текла вода, и вот эта вот вода по ступенькам стекала, там все мокро. Вбегаю на наш этаж, по этажу что-то вода разлита, по полу мокро. В общем, и захожу в квартире тоже какие-то, ну, вот, видно, что там что-то по стенам текло, и, ну, как бы такое, более-менее. Вот, и там рабочие работают, и они говорят, что ваш муж этажом выше. Я, значит, выхожу опять на лестницу, начинаю подниматься на этаж выше, там уже такая картина на лестнице, то есть видно, что вода нормально так текла. Я поднимаюсь еще выше, захожу на этаж, вот, и там... А там так свежо, знаете, полы вымыли, ну это сарказм. Вынужденная влажная уборка этажа. Воздух свежий. Ну там Женя, потом прораб социальных квартир. Социальные квартиры — это квартиры в доме, которые не на продажу были выставлены, а выдавались бесплатно там определенным категориям, участникам антитеррористической операции на востоке Украины, там еще чиновникам, инвалидам, семьям многодетным. И у нас вот этаж над нами — это вот этот социальный этаж, то есть там социальные квартиры, там прораб этот, потом рабочие этих социальных квартир, и они выгребали воду. Что произошло на самом деле? У нас просто супер классный застройщик и супер классные вообще сантехнические работы в доме провел. Началось все с того, что днем, как раз была суббота, пришел сантехник, там еще какие-то рабочие, и они решили прогнать воду, сделать какую-то тестовую прогонку холодной воды по каким-то определенным трубам, и включили, значит, они воду, и они, значит, в какой-то момент заметили, что в тех трубах, в которых эта вода должна быть, ее почему-то нет. И они вот с таким, ну, наверное, там эстонским упорством, ничего не имею против Эстонии, ладно, это такая просто пословица, стали искать, где же там эта вода, почему она не в тех трубах, где она, в каких трубах вообще. Пока они искали эту воду, оказывается, когда строили дом, на этапе строительства в подвале неправильно приварили трубы, то есть не по проекту. В результате
холодная вода из холодного источника попала в трубы для горячего водоснабжения. Не планировалось их использование в ближайшее время, они были не протестированы, не подготовлены. В них вообще в ближайшее время не должна попадать горячая вода, потому что у нас не скоро появится горячая вода, ну мы с бойлерами будем. У нас то ли какую-то котельную там не построили, то ли насосную, не знаю что. Вот, в общем, горячие трубы, это у нас такое табу, о них никто не думал. И на самом деле вот эта вот холодная вода, она по ошибке сварщиков попала в трубы с горячей водой. Пока искали, куда эта вода делась, она, соответственно, пошла по этажам наверх. И на этаже трубном, а это именно вот этот этаж, который над нами, социальный этаж, там проходят все трубы, развязки, вот такой такой специфический техэтаж, где вот все трубы. И там в каком-то месте трубы то ли заглушка не стояла, то ли она стояла, но ее сорвала, то ли ее там вообще не было. Там реально была дырка какая-то, не закрыта. Вот. Из этой трубы начала просто с таким вот сильным напором, как вы видели, хлестать вода. Был Женя этажом ниже. Он увидел, что у нас течет вода по стояку на кухне. Перекрыли воду по всему дому и стали вот выгребать. За короткое время натекло очень много воды. И если бы не совпали так события, что как бы вовремя успели предотвратить и перекрыть, потому что вдруг бы это произошло как-то, ну я не знаю, ночью, или бы не было на 13 этаже рабочих, просто там не протечка была, а реально водопад. Консьержка бы видимо увидела, что течет вода, когда она уже с верхних этажей дотекла до нижних, наверное, я не знаю. В общем, вот этот душ, который был на видео, это в общем коридоре над нами, только этажом выше. Там трубный этаж, там разводки труб, и вот так вот сверху тут у них лил вот этот душ. Это все сверху, во-первых, стекало почему-то через вот эти вот места, где счетчики, двери, вот за ними счетчики всякие, счетчики электричества, воды и все такое. Вот тут вот с этой стороны, оно там, если открыть, там все мокрое, и вот вода вытекала. Вот с этого вот щитка, потом тут вот, тут возле нашей квартиры вот разлито. И тут вот еще текло вон сверху и через батарею. Тут у нас тоже поналивало лужи. А у нас в квартире... В квартире лило вот отсюда. Сразу как заходишь, тут вот такие вот потеки и тоже налило лужу. А сверху всю воду 4 ведра вынесли воды. А где-то еще кроме... Вот здесь вот потекло и на кухне, да? На кухне немного. И ну и вот тут вот текло. Так что ждем, пока это все высохнет. Еще по лестнице, если выйти, то там вот лестница залита тоже. Вот, видите, оно тут вот все стекало, вон мокро. Ну, что просачивается через панели. И вот тут вот, там сверху залита тоже лестница, и здесь вот так стекало вниз. Короче, такая фигня, малята.